Не могу понять, почему так мозги делает. Походу на завтра сейчас все переноситься будет. Не есть вообще хорошо. Прям в ноль крутит. Просто. Очень странно. Как бы тут реально в ноль не ушло по компрессии все. Так, ну мне кажется, на сегодня мне нужно завязывать с этим. Четвертый, в принципе, не закидался маслом. Не собирался даже закидываться. Че, попробуем на двух? Интересно тоже. А вдруг сможет на двух? Сможет, заглушим. Заведем на остальных. Ёб твою мать. Конечно, он не может завестись. Ребят, я совсем забыл с этими нервами. У меня противоугонка, я дурак. Противоугонка. Я противоугонку забыл отключить. Ну, выкинула говно. Я забыл отключить противоугонку. Представляете? Вот так вот бывает, когда ты делаешь что-то, немного, конечно, переживаешь. Противоугонку у меня дают искру в машине. Это по салону комбинация кнопок последовательная. Дичь. Как я мог про это забыть? Конечно, она у меня не заводится. Она и не может завестись, не заведется нифига. Твою ж налево. Я уж столько нервов перетрепал. Значит, сейчас все доделаю. Так, ну что ж, все свечи свои поставлены на старом масле. И теперь не забываем о секретке. Блин, вообще ужас. И просто заводим ее. Кондей. Климат включился. Я думаю, что вентилятор-то включился? Нужно выключить его. Конечно, в полной тьме кромешной. Ну, какашечки выгорают. Интересно, чем пахнет это дерьмо? Да каким-то, ну явно не демиксидом. Демиксид ядерно пахнет. Пускай выгорит пока что. Чуть-чуть. Так, ну что ж, масло я слил. Сейчас я его покажу, какое оно. Значит, заливаем. Вообще, короче. Волга. Фул. Промывочная. Конечно, тут написано много всего, зато его ни хрена не подделывают. Интересно, хоть пленочка тут есть какая-нибудь? Конечно, никакой пленочки. Пробка заливная закрыта. Тут всего лишь 3 литра. И я, конечно же, промазал. Сейчас мы на нем погоняем. Сейчас прочитаем вообще, что там написано на этом Volga Oil. Что оно говорит нам. То есть на нем можно типа ездить. Если это Volga Oil, то на Волгу можно съездить. Так, ладно. Поржали и хватит. Пролил мимо. Нужно вытереть. Ну все, тут мы 15-20 минут точно будем конопатить. Я не думаю, что это интересно. Ну, как бы масло уже, ну, оно плюс грязное, плюс все остальное. Это масло на самом деле у меня будет идти на всякие ниши бревен, которые, ну, вот беседка, я ее думаю промазать снизу, чтобы бревна не гнили. То есть отработка туда пригодится. Вот так вот работает на промывке уже минут 15. Вроде бы по звуку очень даже неплохо.
Есть чуть-чуть газануть. В принципе, ничего не изменилось. Ну вот, наступил следующий день. Нужно раскрывать все эти закрома. Это я уже постелил. Тут у меня где-то пробка. Вот она, пробочка лежит сливная. Там у меня всю ночь сливалось масло. Докапывало до последнего. Тут ничего не видно, конечно, ничего не видно. Зато можно увидеть это вот так. Вот тут тазик стоял. Фильтр я уже, конечно же, новый поставил. Сразу по стариночке капнул туда масло. Не знаю почему. Ну, сейчас мне осталось только что мне осталось. Мне осталось закрутить пробку сливную. Защиту картера поставить. Тоже ее закрутить. Залить масло до нормы и завести, и послушать, как будет работать. Вот вытащил промывочное масло. Вот такое вот оно. Это фильтр. Я думаю, видно, да, какое масло? Не очень хорошее. Ну, как-то красным отдает. Но это не красное вовсе. В общем, вот такое вот масло. Так, проверяем маслица. Итак, вот такой вот вид. Ну, видно, да? Без микрофона сегодня снимаю, да, вот так вот. Значит, теперь можно заводить. Так, крышечка. Ну и как мы видим, запуск с первого прям этого. Кстати, что там сзади у нас? Ну я скажу, что не какая-то там беда. Пока прогрев идет. В общем, все было легко и просто. Дело было не в бобине, как говорится, искры не было, а кто-то сидел в кабине. Все заработало, все хорошо, уже покатался, все отлично, всем доволен. Пока в пробках не стоял, калийного зажигания не наблюдал. Так что всем ровного давления в шинах по вашему мануалу, ну и удачных дорог. До новых видео. Пока-пока.